В большой спорт люди приходят по-разному. Кто-то силком, кто-то сам ведет родителей в зал, чтобы записаться. Наша собеседница Яна Гуевская принадлежит к особой половинке. Она долго прыгала на диване, на кровати, и родители решили, что надо удовлетворить желание ребенка. Таким образом, она и попала в секцию для прыжков на Батуте. И занимается этим наша собеседница же, уже богато. дюже богато роки. И вот за эти годы, которых было дюже богато, что самое главное для себя вы вынесли? Я обрела еще одну семью. Так. Це, це так приємно, коли ти приходиш на працю, а тут все одне. Знаєш, де все кого, де. Всі знаходиться так, як положено, і це дуже приємно і гріє. Ви от э, п'ятилітнього ребенка новичка Прошли долгий путь э, спортсмена, так. выполнили норматив Мастер спорта Украины. мастера спорта Украины. И сегодня занимаете должность э, заступника директора по... начальной тренировальной работе. Так. Это очень разные вещи. Спортсмен, тренер и чиновник. Э, какая из них... Из этих трех категорий вам ближе? Мабо, чуть посередине. <laughs> посередине, <laughs> ясно. Бо я обожаю процесс тренирования, присутствовать там, ездить на соревнования, ощущать вот это все а заучиться другое. Я знаю, я сам противовал <laughs> заучим в большущей школе. У меня вопрос. Вот вы любите вот аромат больших соревнований. Так. Я еще с Александром Федоровичем, когда мы общались, он переживал, что в Днепре мало того, что не стало спортивных школ по батуту и соревнований не проводится. Он мне тогда говорил, что раньше, когда соревнования по батуту проводились в Днепропетровской области, это было потрясающее мероприятие, потому что очень трудно было завоевать медаль. И вдруг проходит 30 лет, целая жизнь для кого-то, да. и в нашем городе проходит чемпионат Украины. Я знаю, что вы там принимали довольно активное участие. Если можно, поподробненько мне вот это вот расскажите, как это было, с чего это началось, как проходило. 24-27 квитня 2025 года, спустя 30 лет, у нас пришли масштабные змагания чемпионат Украины за стриптив на батуте и подвинному дабл-мини. Нам дуже сильно допомагав, допомагав Дмитрій Гак по даблміні. Велике дякуємо йому. Нам допомагала обласна адміністрація, нам допомагало управління спорту, міністерство спорту. Очень дуже питали спонсорів знайти. І це було дуже ввольнительно. Перший раз для мене. При сути Було около ста спортсменів І девять областей з України. Задам такий смішний вопрос. Вот вы тренируетесь в маленьком зале на батутах, которые стоят перпендикулярно один другому, а там параллельные батуты. Насколько было сложно вашим спортсменам выполнять синхронные прыжки? Ой, мабуть, наши спортсмены до такой степени звикли, что они профессионалы уже. Не, ну, звичайно, важко було, но ну, наверное, звикли с этим. Якось так. Хорошо. А как много зрителей было? Это же на Слобожанском проходили? Слобожанський, так. Ну, приблизительно. Другий поверх был занят. Так. Хорошо. У вас, в общем-то, довольно интересный вид спорта. То есть он такой эмоциональный, девочки, мальчики куда-то взлетают, какие-то кувырки делают в воздухе. Насколько человек со стороны может легко или ему трудно определить сложность? Когда в синхроне, понятно. А вот когда одиночка выступает? Ну, может быть, когда крутишь какие-то двойные тройные, это может быть дуже сложно. И я думаю, что это сразу видно будет. То, что Батут попал на Олимпийские игры, как вы думаете, это заслуженно или нет? Обвесково. Это раньше должно было быть Так. Хорошо. Вот человек приходит, разбегается, прыгает, летит. Что в этот момент вы ощущаете, когда вы находитесь в воздухе, когда Легкость. вы выполняете? А? Легкость. Легкость. А еще? Якое волшебство могу быть? Вот это хорошо. А. Мальчики, девочки, кто больше любит, вот кого у вас больше, мальчиков или девочек? На данный час девчат видишь Почему? Вот я акцент делаю на данный час. Да, а... на данный час. Ну, может, в такой час военное положение, дети много поразъезжались, и хлопцев мало должно. В чем самая большая трудность для э, зауча? Вот вы зауч в школе. Составление расписания. Це теж и ще знайти общий язык з тренерами. А тренера у вас как признаны? Е такі. <сум> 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 є різні люди. Это найти общий язык. А тренера что больше любят? Пораньше прийти, уйти? Или есть категории, которые говорят, мне чем позже, тем лучше? У нас э, все тренеры, это вот, как фанаты своего дела. Э, они могут и с самого рання и до самого вечера. У нас нет таких, как лучше, как лучше. Хорошо, раз вы не можете, тогда у меня другой вопрос. Я внимательно смотрю на вашу левую руку. И вот ответьте мне и тем зрителям, которые сейчас наблюдают, что это такое, что это за татуировка и что она обозначает. Нагадывание полету. Мотылек. Мотылек. Уин Ну, татуировка, скажем, дело такое, да, моде. Еще один вопрос. Кроме прыжков на батуте, кроме вашей чиновничьей работы, что в этой жизни вы любите? Музыку, пение, книги, литературу. Прогулки, путешествия, читать. Читать что? Мишки. Какие? Детектив. Хорошо. Агата Кристи. Агата Кристи, Пуаро. Так, Пуаро, Шерлок Холмс. Ну, Шерлок Холмс это командует. Ну, я имею в виду детектив. Да, да, я понял. Хорошо. То что касается путешествий, где вы уже успели попутешествовать? Ну, в Украине. То в Украине. Какой э, самый любимый город, кроме Днепра? Одесса. Почему? контраст. Чего с че? Людей разные, разные. до такого вообще не могу <связать> описать це. А сам город? Тоже. Дуже подобается Одесса. Хорошо. А за рубежом где вы бывали? А Греция. Мабуть, все. Пока что. Ну, я после длительного, длительной паузы, я понял, что все. Хорошо. О чем вы сегодня мечтаете? Главная ну, мрия какая? На данный час, может быть, как все, мирного неба. Самая перша это самая первая мечта. Это как все, а своя еще личная такая маленькая. Есть? Е, она касается всей школы. Чтобы она была меньше <laughs> и была по стандартам. Я понял. И последний вопрос. После того, как вы провели такое мощное спортивное мероприятие, что пообещали вам спонсоры и организаторы, когда в следующий раз можно ждать или нужно, чтобы еще 30 лет прошло, чтобы... Не, не плануется, но это еще не однозначно в наступном году. Ну, то, что плануется, уже хорошо, правильно? Да. Ну что ж, друзья мои, и мы с вами будем плановать, как говорит э, Яна, что в следующем году мы обязательно попадем, наверное, опять в Слобожанский и посмотрим, уже наяву, как прыгают спортсмены, какие сальто, пируэты они выполняют в воздухе. И если нам очень сильно понравится, мы будем очень и очень громко им аплодировать. А сегодня я хочу пожелать удачи вам всем и мирного неба над головой.